Так, всем привет. Вот У тебя тоже горит, блядь. Блядь. Ну не тарелка. Да, кстати, блядь. Разогрели все котлеты и блинчик, вот. И решили перекусить. Вот. Да, то есть костер уже хорошо разгорелся тут. Завтра еще раз сюда придем. Только уже полностью с снаряжением. Да. Да, кстати. Не, знаешь что, там можно в фикс прайсе по натуре закупиться, как бы, на 500 рублей, по идее. Так, ну я начну перекус. Там сахар бери. Я не хочу. Ебать, это уже дрова, блядь, как дрова нахуй горят. Ну как, вкусно? Нормально. Давай, Жалко, серого нету. Держи. Приятного аппетита, Ваня. Пожалуйста. Мультимута. Но. Мы, наверное, с тобой сколько его минут разжигали? Минут 10. Минут 10-15. Кремний, блядь. Ну. Просто из-за отсутствия Нужных материалов у нас Да. не было. и пришлось как бы... у нас чем что-то греть. Кремень, Скотчем, да. Мгм. Бумага. сухое топливо, Да. гриб-трудовик, щебочки Вода сейчас, и смола. наверное, Ну ладно. О, блин. Вкусно? Да. Как Мне в Багдаде. понравился хватает. Да. Как лесник Не, прописал. Еще лучка добавить. Эти А, там чеснок специи. есть. Ну разве? Бери чеснок Вода. в пакете. Там, где котлеты, да. Вот. Я такую же бутылку наполнил соли и перца. Помнишь, как мы с Серегой перец сожрали? О, блядь. Бегали, искали, где попить и яблоки. Вы не поверите, где эту мы еду нашли в лесу. Вы нам не поверите, да? Искали, бегали, смотрим, белка. Из этой белки сделали 2 котлеты. А из блинчиков... Блин. А, Ну, блинчики мы тут неподалеку. да. Вон там. Блять. Вон там. Давай. Хлебушек поджарился с корочкой. Да, охуенно, да? Стой, давай я тебе котлет поджарю. Типа вот сюда вот так. Да не, ты можешь себе, я так. Просто я люблю жареное. Это, Спанч Боб. Спанч Боб отдыхает, Да. блядь.